Так, 5 дней меня не было. Здесь надо срывать. Редиску. Что здесь творится у меня? Ой-ой-ой-ой, что с моими? Смотри, один. Здесь начинают почечки. Тут уже вообще все расцветает. Я офигею, вот это класс. Мои розочки. Вот это капец, у меня шок. Как он вырос, блин. Ой, а другие, блин, смотри, все пропали, да? Офигеть, их надо все оторвать, блин. И это сейчас оторвать, наверное. Офигеть. Здоровенный, блин. Чтобы эти не пропали, надо... Уже мы хотим один на семена один. Капец, он какой большой. Уезжал он, наверное, вот такой был. Офигеть. Угу. Что у нас здесь? Все это, да. А этот весь вырвать он меня бесит больше. Я сажать здесь вообще не будут. Горох терпеть его не могу. Здесь тоже все. Че? Я же их сняла уже, как? Заморозила. Это молодец. Я убрала эту сетку. Ну, редиска зашла. Там редисочка зашла. Так, что здесь? Ё-моё, дыра? Смотри, обратно начинаю здесь рыть, а? Я офигею. Смотри, как... Да, сетка. А она, видишь, возле сетки, блин. Она не прогрызла сетку, блин. Ну, около сетки, да, но все равно это же капец. Как вы меня бесите, а? Обратно. Ну, там ничего нет, надо уже сделать. Офигеть. Вот так вот. Этот подрос. Ой-ой-ой. Ну, самое интересное, мне охота же посмотреть мои помидорчики. Как виноград вырос, да. Офигеть, за 5 дней, как нас не было. Что здесь я хотела посмотреть вообще? Здесь и паприка. Ага, висит паприка, начинает. Этот, который он нам давал, сосед. О, смотри, вот они висят. Вот такие они тоненькие висят. Вот. Чили, наверное. Чили такие. Да-да. Там-то уже больше вон висит. Угу. Один вверх, да, конечно. Непонятно, короче. Идем наши помидоры строить. Так, помидоры побольше стали. А вот видишь, какие продолговатые такие, да? Да, вот начинает желтеть. Вон он уже красненький чуть. Вон, смотри. Такие. Это, по-моему, датель томатный. Как они называются? Есть же такие. Ну-ка, что там была вода? Ой. Шел. Вот это мне надо выкопать. Так я не сделала. Точно, он шатается, блин. Его уже сгрызли, наверное, снизу, блин. Все эти, блин, листья желтеют, чернеют. Что здесь у нас вообще? Так, это начал у меня цвести. Пустоцвет? Пустоцвет. Почему пустоцвет, я не понимаю. Это же тыква, кажется. Я не знаю, почему. Еще у меня шок. Вот это дерево мое помидорное. Капец, если что-то все разрослось. И что? Сейчас я посмотрю. Вот эти тоже цветут, а нету толку. Смотри, вообще. Толку нету. Вся тыква в пустоцветах, блин. Это на чем мне все отрывать? Все эти, блин, и что? Хоть бы одна по какая-нибудь тыкву пошла. Блин. Не знаю, почему. Что надо делать? Почему один пустоцвет? Я уже вот здесь отрезала. Здесь уже на двух. Она плетется, а толку нет. Вот это... Ай, вот это моя паприка. Здесь надо мне тоже отрезать, чтобы паприку здесь не загубила. Ну-ка, что там, ты говоришь, бомбочка
Нифига себе бомбочка. Вот это бомбочка. Ну все, ее уже давным-давно надо снимать. Ё-моё. Да? Конечно, зачем такая большая? Вообще можно такие маленькие резать и все. Надо снять. А остальные что, пустоцветы? А нет, вот на другой уже это, видишь, пропадает. Надо снять тот, забирайте намного. Уже цукроз большой. Вот этот пустоцвет, все надо отрывать, да. А что здесь? Ой, здесь все цветет, а есть что-нибудь? Ай-яй-яй, обратно одни пустоцветы, блин. Я офигею. Здесь тоже такие должны бомбочки быть. Вот здесь были... А, вот одна висит, да? Вот, да. Да, такие. Что такой сорт? Мне кажется. Нет, такой сорт. Одни и те же семена были. Вот это и все остальное все. А, вон еще одна маленькая, она уже висит. А остальное все пустоцветы. Все. Все отрезать надо мне. Обратно. Здесь что? Ну это бомба, блин. Я офигею. Надо ее снять. Что у нас здесь делают наши? О, видишь? Помидорчики. Да, помидорчики краснее. Вон там он какой висит тоже красный помидор. Эти надо снимать, они уже все. Потом, мне кажется, они не будут краснеть. Это такой, может, сорт зеленый просто. Может, они потом краснеют? Вот я теперь не знаю. Или это вообще паприка. Надох, это же чили. Мы же здесь уже рвали, пробовали одну. Там вот большие не краснеют еще. Нет. Ну вот уже помидоры краснеют. Ну-ка, что у нас здесь? Наверное, уже можно сорвать. Вон там прилипшие. А, вот этот красный. Только где там? Места нету вообще, блин. Ай, ладно. Потом приду. Вечером сорву. Ну, сколько перцев он висит. Сорвать. Косить надо. У нас начинается гроза, молния уже сверкала. Я из пол этого скосила. Осталось там скосить. Короче, сейчас иду. Убираю все. Сейчас как громохнет, блин. Капец. Молния. Все, поубирать надо. О, сверкает, сверкает. Да я вижу, мол. Листья слабые. О, какой дождик, наконец-то польет все. Вода нальется. Тайс. Ах ты, майный, О, как хорошо. Ой, сейчас теперь все нет. Я, наверное, выйду. Ой. Сейчас еще павильон маму улетит. Смотри, что творится. Ой-ой-ой, вот это ливень. И ветер. Ой, что нас. А что эта фигня у меня не улетит? Ой, не знаю, сейчас... Ой, блин. О, уже стайка попала. Капец там, блин, павильон. Видишь, уже они... Блин. Штора развязалась уже. Офигеть! Идите сюда, Эрик! Эрик вышел. Все, смотри, как вода уже. Ого, пошла вода. Вот это ураган. Офигеть, струя. Смотри, какая струя. Ё-моё. Фу, я уже вся мокрая. О-о-о. Это уже... Все, улетела это. Стайка улетела. Фигня. Шайсе. Это улетела. Шаукаль. Смотри, она в тайш улетела, блин.
сейчас она улетит. Падла. Смотрите, где. Что, капец, да? Все шторы уже, Сейчас у блин. меня там сончик улетит, наверное, вместе с помидором. Все шторы развязались, ё-моё. Это ливень. Смотри, какая струя, ё-моё, вот это да. Смотри, пошли воду будем сейчас. Будет перетекать, будем бочки набирать. Сюда. Бочки. Сейчас я побегу туда или что, на улицу? Бочки сюда принесем. Нет. Ну, сейчас будет перетекать, зря вода уходит. А куда бочки принесешь? Поставим вот так вот здесь. Ага. Ой. Стулья улетели, короче. Пришла убирать после дождя такого сильного, что он здесь натворил. Это аж на весь камень от павильона. Вообще эти все на месте стоят. А здесь отодвинулся. Это капец. Это она так загнула или что? Офигеть, блин. Сейчас не вырвала она. Капец, это она вся загнула. Наверное, загнула. Сейчас я назад ее вставлю. Офигеть. Вот павильон, блин, выжил. Но еле-еле поставила назад. Что-то так это, видать, подняло чуть-чуть ее. Не нравится. У меня такие ноги грязные, смотрите. Ах ты шайза, я косила еще. Потом под дождь поспала. Короче, грязнули капец. Вся намокла. Как я сейчас выгляжу, мое лицо это вообще капец. Так я выгляжу, короче. Тряпку здесь сделала на этом. Уже все волосы мокрые были. Страшно смотреть, блин. Вот везде подметаю, все убираю. Приехали домой, и здесь начался ураган. Сейчас такой ветер. Ах ты шайс. Я испугалась, все, сюда сразу все мокро, блин, пол весь мокрый, да. Ну, ага. Офигеть, какой ветер, блин. Аж слышно. Вот это да. Так, вот здесь мы, вот там черное небо. Там уже посветлело. Посветлело. Здесь черное. Ага. Так, хоть окна помоют от этой пыли. Тут пыльца все равно. Ну, там затянуло небо, короче, дофига. Ну, хоть польет.